Стихи для малышей. На канале Даша ТВ. Овощи. Да, я перец, но не тот, что язык так сильно жжет. Я мясистый, витаминный, запаси меня на зиму. Думаю, из овощей лучше всех картошка. Без нее не сваришь щей, не поешь окрошки. Блеск на кожице атласной, стоп, на грядке светофор. Это светит ярко-красный, сочный, спелый помидор. В мире моды овощной каждый блещет красотой. Фиолетовый кафтан надевает баклажан. Очень горький, но полезный, защищает от болезней. И микробам он не друг, потому что это лук. Что за овощ интересный? Говорят, что он полезный и между листьями укрылся. На земле он развалился. Повернулся на бочок, это длинный кабачок. Тыква чудо в два обхвата, витаминами богата. Как разрежешь, посмотри, есть и семечки внутри. Называют кукурузу королевою полей. Это, детки, означает, что нет равных в поле ей. Распустил усы горох, шел в стручке переполох. Целый выводок горошин, друг на дружку все похожи. У морковки красный носик, сочный, вкусный, сладкий плод. А зеленый пышный хвостик украшает огород. Я румяная редиска, поклонюсь вам низко-низко. А хвалить себя зачем? Я и так известна всем. Говорят, ты острый перец, что и вправду ты как нож. Ну не веришь, так не веришь, надкуси, тогда поймешь. Чеснока душистый зубчик мы с тобой положим в супчик. Даст он супу аромат, станет суп вкусней 100 крат. Верно, вреден сильный зной для капусты, для цветной. Прячет белые головки, будто снежные шары. Листья, связанные ловко, это зонтик от жары. Ее на зиму шинкуют, солят, квасят, маринуют. Ведь капуста, как известно, во всех видах нам полезна. Я длинный и зеленый, то свежий, то соленый. Расту я в огороде, любима во всем народе. Вот какой я молодец, называюсь огурец.